Всем привет! Так получилось, что ко мне в руки попала целая пачка различных клавиатур. В основном это механические клавиатуры. И я бы хотел показать их, немножечко, может быть, рассказать. Выводы делать никакие не буду. Каждый вывод сделать для себя сам, потому что я общался с многими коллегами. И вот этот набор, который есть у меня сейчас, это вот набор из разных клавиатур, которые нравятся разным коллегам для работы, для программирования, для игр в том числе. И все они разные. Поэтому первая клавиатура, которую я хочу показать, это Logitech MX Mechanical, механическая клавиатура от Logitech. Она, как и все остальные клавиатуры, подключается по Bluetooth. Также есть возможность подключить ее с помощью USB свистка. Это Windows версия. И еще одна возможность подключить ее по проводу. Здесь есть USB Type-C разъем, и в комплекте идет кабель, который, собственно, заряжает эту клавиатуру. И можно подключиться к компу напрямую, если, например, вам важна скорость в играх. Это механическая клавиатура. Дизайн можете оценить сами по фотографиям или вот по видео. В целом, этот ролик не о дизайне. Я хочу показать, как звучат кнопки. Набор достаточно приятный. И что самое важное лично для меня было, я, кстати, остановился именно на этой клавиатуре, что когда мы работаем, пальцы за соседние кнопки не цеплят. Здесь есть небольшой промежуток между кнопками. Ну и вторая особенность этой клавиатуры, это то, что она full size, 100%. То есть здесь есть полная алфавитная, все функциональные кнопки, кнопки управления, стрелочки и numpad, все вместе. Это full size клавиатура. Вот, она достаточно тяжелая такая, металлический корпус сверху, внизу пластик. Есть возможность поставить ее на ножки, чтобы она была повыше. К сожалению, регулировки нет, только одно положение. Вот как-то так. Кнопка включения. И также ее можно подключить к 3 устройствам. Собственно, можно подключить по свистку, можно подключить вторую по Bluetooth, и она будет работать как с Windows, так с macOS. Кнопки уже заранее подписаны. Здесь, например, Alt или Command. Здесь либо Win кнопка, либо Alt маковский и Ctrl, собственно, на своем месте. Вот, здесь кнопка FM, и функциональный клавиш также содержит MIDI управление громкостью, яркостью подсветки кнопок, яркостью подсветки экрана. Все это работает на Mac и на Windows в том числе. Так, собственно, это был Logitech MX Mechanical. Следующая клавиатура тоже от Logitech. Называется она MX Keys. Это мембранная клавиатура. Она достаточно тихая. Если, конечно, по ней сильно ляпать, в любом случае звук слышен. Но по сравнению с предыдущей, звук гораздо тише. И насчет того, что он выше, его будет хуже слышно в соседних комнатах, например, если кто-то спит. MX Case также full size клавиатура 100%. Все кнопки присутствуют. Кнопка включения на том же месте, что и MX Mechanical. В целом они достаточно очень похожи функционально. Тоже подключение к 3 устройствам. Возможность подключения по Bluetooth, по проводу и по USB свистку. MX Keys, скорее всего, содержит меньше батареи. Я не смотрел
можно посмотреть в спецификации. Но за счет того, что, как мы видим, она немножко потоньше, здесь есть такой толстый блок с батареей, мне кажется, она будет работать помедленнее. Тоже достаточно удобно, если вам нравится full-size клавиатура, и вы привыкли к каким-то там, не знаю, дешевым клавиатурам от Logitech или что-нибудь в этом роде, она покажется вам супер удобной. Таким образом, мы закончили с клавиатурами Logitech. И далее я хочу вам показать интересные клавиатуры, которые мне советовали многие. Начну я с клавиатуры Keychron K2 Version 2. Это вторая версия этой клавиатуры. Это механическая клавиатура. Она у меня в коробочке запакована. Здесь есть кое-какие настроечки. Кстати, вот эти клавиатуры, в отличие от Logitech, уже идут со сменными кнопками и с переключателем. То есть она будет работать из коробки, только с переключателем. Так, дайте, где я посмотрю. Вот здесь на торце у нас есть два переключателя. Один включает режим работы, либо по проводу, либо по Bluetooth. И здесь переключатель Windows и macOS. Также подключение зарядки и провода к компьютеру. Соответственно, она может работать как по Bluetooth, так и через провод. Никакого USB-свистка здесь, естественно, нет. Это фишка Logitech. Вот. Это у нас механическая 75% клавиатура. 75%, потому что у нас, как мы видим, нет нампада, а вот эти функциональные кнопки, они приехали сюда, поближе к Enter и прочим. То есть тут так все компактненько. Но в то же время, в отличие от 60%, у нее есть функциональные клавиши полноценные сверху. Профиль, ну, просто очень высокий. И за счет высокого профиля она капец какая громкая. Здесь стоят красные переключатели. Я немножечко расскажу. Для тех, кто не в курсе, механические клавиатуры, они между собой отличаются много чем, но основное отличие — это переключатели. Сейчас я достану. В комплектике здесь у меня идут сменные кнопочки, а также устройство, такой ключик для того, чтобы доставать кнопки. Вот я сейчас достану одну. И вот здесь мы видим switch красного цвета. Он сам по себе, кстати, достаточно тихий. То есть если мы нажимаем на него, что меня очень сильно удивило, это Keychron K2 Version 2, что здесь красный переключатель, который должен быть, по сути, самым тихим из всех цветов. Эти переключатели, они отличаются цветами. Их на самом деле очень много. Можно табличку посмотреть также в интернете. Но типа переключателей есть три. Стандартный. Есть клик переключатели, который издает такой звук щелчка. И есть тактильные переключатели, которые дают обратную связь и более сложно нажимаются. Там даже есть таблицы какие-то в интернете, где можно посмотреть усилие, размер усилия, который он должен палец приложить, чтобы нажать, размер хода и т.д. и т.п. Поэтому просто можно заморачиваться, грубо говоря, это такая фишка для гиков, кому нравится этим заниматься. Так вот, к чему я говорю. Если взять просто вот этот switch, ну, как мы слышим, он не особо такой громкий. Но если я вдруг начну ляпать клавиатурой, особенно пробелом, этот звук способен перебудить просто всех, наверное, во всем доме. Она супер громкая. Это полный профиль, высокая клавиатура. Она, кстати, тоже достаточно удобная, я бы сказал, даже очень удобная. Мне она очень понравилась, но за счет того, что она супер шумная, здесь огромный ход кнопки, очень высокий, я решил от нее отказаться. Вот такая клавиатура. Вторая клавиатура, которая у меня есть от этой же компании, это клавиатура Keychron K1. На ней уже написана версия 5.
Вот такой вот кабель еще идет изогнутый. С одной стороны здесь просто USB, с другой стороны Type-C в клавиатуру. То есть для того, чтобы подключить кабелем к вашему MacBook, у вас все равно ничего не получится. Вам придется еще покупать док-станцию. Либо покупать другой кабель. Кабель плетеный, но он супер жесткий. То есть он гнется почти никак, я бы сказал. Не очень удобно. Сейчас я все это богатство спрячу. Обратно в коробочку. И посмотрим Keychron K1. Здесь уже написано версия 5. То есть они 5 раз дорабатывали эту клавиатуру. Коробочка чем-то похожа на предыдущую. Клавиатура, по сути, с такой же комплектацией. Она не сильно отличается. Здесь есть еще второй ключик для свечей, чтобы доставать. Так что здесь, скорее всего, сменные hot swappable, или как они там называются. Ну, все остальное стандартное. Какие-то запасные крышечки. Ключик для того, чтобы доставать. И самое интересное в этой клавиатуре то, что она low profile. Она низкая. Это уже низкий профиль переключателей и также низкий профиль крышечек, кейкапсов. Вот здесь стоят, сейчас посмотрим, какие переключатели. Здесь стоят желтые. Звук, конечно, очень интересный. За счет того, что она низкопрофильная, в ней хорошо лежат руки. Это уже 80%. Смотрите, это почти полноценная клавиатура, но не хватает здесь нампада. Подключается она так же, как и другие Keychron, либо по кабелю, либо по Bluetooth. Переключатель iOS, Mac или Windows, Android. Переключатель режима работы, Bluetooth или кабель. Очень красивая здесь подсветка. Кстати, там я не показал, там была подсветка просто белая. А здесь уже LED разноцветная. Сейчас она просто пытается подключиться к моему ноутбуку. Если еще раз включить, она моргает и говорит. Здесь есть индикатор зарядки, индикатор капслока. Наверное, сейчас он не сработает, потому что клавиатура не подключена. Вот. Звук у нее достаточно тихий, гораздо тише, чем в предыдущей клавиатуре. Достаточно тихий, я говорю, относительно механических клавиатур, потому что он все еще громкий. Если сравнивать с мембранными, если мы сейчас возьмем обратно Logitech, которая мембранная, попробуем на ней попечатать, а потом пойдем сюда. Здесь такой кликающий звук. Тут свечи, переключатели такие. Вот такое вот сравнение. Ну и давайте сравним еще на всякий случай с Logitech. Кстати, пробел здесь звучит гораздо приятнее. Ну вот интересно. Здесь, кстати, гораздо шире сама по себе клавиатура. Кнопки шире, чем Logitech. Между ними расстояние пошире будут. Здесь просто они, кнопки более квадратные такие. Кубические, я бы сказал. А у Logitech они, видите, как усеченные пирамиды. То есть они, верхняя часть кнопки меньше, чем нижняя. Таким образом, когда ты печатаешь на Keychron, задеть соседнюю кнопку. На самом деле, кстати, проще задеть, потому что расстояние вроде как бы и больше между кнопками, но за счет того, что она не пирамидальная,
а практически параллелепипедная форма, все равно ты можешь задевать. Ну, звук такой, Enter, пробел, Command. Самая главная комбинация программирования Ctrl-C, Ctrl-V. В общем, такая вот клавиатура. Ну, кстати, по ощущениям она будет тише, чем Logitech механическая. Окей. Ну, вот такой вот Keychron. K1. И у нас остались на десерт самые интересные. И у нас остались на десерт самые интересные клавиатуры. У меня здесь не самая классная версия. Это клавиатура NuFi. Не уверен, как она правильно произносится. Клавиатура от китайцев. Но это тот случай, когда китайцы сделали что-то очень крутое. И вот эта вот надпись Made in China — это не то, что мы обычно привыкли видеть, как типа, какой-то китайский ширпотреб, а это, наоборот, гордая надпись, которая говорит о том, что дизайн и вся эта клавиатура была разработана в Китае. И, соответственно, это будет что-то крутое. Давайте посмотрим. Это NuFi, версия Air 75. Вот таким вот образом открывается коробочка. В коробочке у нас еще одна коробочка. Никогда не думал, что буду презентовать, как выглядит упаковка, но в то же время выглядит все классно. Вот эта клавиатура, здесь у нас какие-то ништяки положили. Скорее всего, это наклеечки какие-то с девочкой. Там еще будут, наверное, какие-то другие наклеечки, какие-то гайды по тому, как ее настроить. Ну, а, собственно, сама клавиатура. Вот она. Это тоже низкопрофильная клавиатура. 75%. С очень крутым дизайном, я бы сказал. Очень похоже на Keychron. Переключатель выключен по проводу и Bluetooth. Она сразу идет сходу с разноцветной подсветкой. Жалко, очень плохо видно видео, насколько это классно выглядит вживую. И, собственно, вверху еще переключатель Windows Mac. В комплекте к этой клавиатуре, что там положили, давайте посмотрим. Здесь кабель в мягкой оплетке. Здесь уже, по-моему, это реальная оплетка, а не пластиковая имитация, как в предыдущих клавиатурах. У нас здесь лежит ключик. Причем оно два в одном, универсальный. С одной стороны для крышечек, с другой стороны для свечей. Ключик. И так, интересненько, смотрите-ка. Кнопочки. Дополнительные кейкапсы.
И вот здесь вот, ого, они положили в комплект дополнительные разноцветные свечи, которые можно попробовать, как они звучат. А еще здесь есть USB-свисток. Просто любопытно. Оно, получается, работает и по Bluetooth, и по USB-свистку. Забавненько. Вот это, конечно, что-то интересное. Ну и давайте послушаем, как оно звучит. Ух ты. Ну, на ощупь она приятнее, на самом деле, всех предыдущих. Я скажу, лично я работал на каждой из этих клавиатур минимум по одному дню. И мне, наверное, все-таки больше подходит стопроцентный формат, потому что самые удобные клавиатуры для меня показались Logitech. Но я пытался дать этой клавиатуре еще один шанс, и она, в принципе, меня довольно сильно удивила. Здесь, кстати, нету подставочек, то есть ее нельзя увеличить, но можно за дополнительную денежку заказать себе подставочку для рук, дополнительную панельку. Вот здесь вот она будет силиконовая, по-моему, и чтобы можно было класть руки, они отдыхали. А еще к ней можно дозаказать чехольчик. Ну, это такое просто вот, я бы сказал, что это хипстерская клавиатура. Не для всех. Выглядит супер классно. Дизайнов очень много. Это такой вот какой-то Apple лет 10 назад в мире клавиатур, я бы сказал. Но, к сожалению, лично у меня не получилось на нее перейти. И теперь я еще хочу кое-чего показать. У меня таких клавиатур на самом деле две. Вот эта у нас была с красными переключателями. И у меня есть точно такая же клавиатура, но она уже с коричневыми переключателями. Коричневые — это тактильные ощущения. И они должны вроде как отличаться по звуку. Но что больше всего меня огорчило, давайте я вторую клавиатуру тоже открою. Сейчас это наверх. Ну, точно такая же, с таким же комплектом. Кстати, один интересный момент. Батарея здесь 2500 мАч, а в Keychron самым первым была 4200, по-моему. То есть Keychron будет работать гораздо дольше. Так. И в общем, давайте посмотрим. Все, чем отличается эти клавиатуры, это переключатели, свечи. Цвета переключателя, я бы сказал. И по идее вот здесь должна быть стандартная, здесь должна быть тактильная с лучшей отдачей. Но, окей, по звуку у них, наверное, и не должно быть разницы. Хотя он немножко есть. Но какой-то сильной тактильности я здесь не чувствую, знаете. Когда ты покупаешь там, два разных переключателя, я когда смотрел все эти таблицы, думал, ого, там такие огромные отличия просто могут быть, наверное, что-то невероятное. Но вот когда ты держишь две клавиатуры с разными переключателями, просто не замечаешь особо сильно большой разницы. Это, наверное, что-то сродни, когда меломаны там слушают в обычных наушниках или каких-нибудь не хромовых, или я не знаю, не разбираюсь в этом. И говорят, что вот там звук, он чище, ламповее, теплее. Это то же самое здесь. Наверное, нет, тактильно разница есть. Например, понять, что мне нравится больше, какая лучше, практически невозможно. Они просто чуть-чуть отличаются. Я бы сказал, что Браун прикольнее. Вот эти вот коричневые переключатели, которые тактильные, они чем-то прикольные. У них звук более такой глухой. Вот если взять, здесь будет слышно на видео. Вот, ну, собственно, вот такие вот клавиатуры. Какую выбрать, решайте сами для себя. Проблема в том, что вот этих вот клавиатур нет в других размерах. Если, например, Keychron выбирать, то у них
прям вот на любой вкус и цвет. Мне кажется, у них вариантов около сотни что-то. Есть у них полноценные 100% клавиатуры, есть 80, есть 75, есть даже 60, когда вот эти функциональные клавиши, их просто нету. Здесь просто вот обрезано вот так совсем-совсем компактная клавиатура. Есть куча разных вариаций свечей. Вот эти вот клавиатуры, они только такие. Тут можно поменять только свич. Ну, собственно, переключатель, чтобы она немножко кликала по-другому. Есть еще какая-то новая версия вот этой фирмы, которая вроде как покруче должна быть, но, к сожалению, у меня нет, поэтому проверить не удастся. А вот это вот они такие есть. Еще хочу положить рядышком с Logitech еще разочек. Ну, в принципе, ладно, с мембранной сравнивать нет никакого смысла. Давайте сравним с механической. Ну, вот здесь вот на самом деле очень сильно чувствуется разница. Ну, такая приятная. Logitech, он такой более топорный, хотя Logitech стоит гораздо дороже. То есть в этом плане китайцы превзошли сами себя и сделали что-то, ну, очень крутое. По звуку даже чувствуется, по всем вот этим вот. Кнопки болтаются одинаково. Здесь они болтаются еще с противным звуком каким-то. Здесь переключатели другие. Я не уверен, снимаются ли они или нет. Снимаются. Кстати, здесь тоже Браун. Но это, скорее всего, какие-то Logitech-овские. Прям вот что-то их фирменное. Тоже переключатели фирм, на самом деле, которые делают переключатели, их тоже очень много. И даже переключатели одного цвета и разных фирм будут отличаться разительно. В общем, как-то так. Всем спасибо за внимание. Выбирайте клавиатуру, которая вам понравилась. Напишите обязательно в комментарии, какая клавиатура вам нравится больше, если у вас что-то есть или что-то тестировали. Что круче и почему. Если я делаю какие-то ошибки, тоже напишите. Всем спасибо, всем пока.